Что такое? Люди? Здесь кто-нибудь есть? Странно. Дверь открыта. Тихо. Здесь могут быть зомби. Так, какие-то предметы на столе. Так, это телефон какой-то. Идеальный кубик. Какие-то схемы. Вот, какие-то. Зомби слышно. Придумал способ. Ничего страшного. Прочь отсюда нахрен. Прочь. Прочь отсюда. Зомби. Кажется, мне нужно идти. Собаки. Надо найти, как вот отсюда выбраться. Еще раз повторяю.
Никого нету. Зомби, рычание. Сейчас. Кажется, получилось. Там зомби. Давай, костер. Блин, костра не получается.